Я не стал торчком и шакалом, нанявшись шестеркой в банду. Я твердо решил, что стану убийцей и педофилом. А это круче, чем ЭТРом, рабкором, облезлым бардом или борцом за права человека. Пока на кухнях совесть нации пела козлиными голосами жидопесни, галичей всяких тухлых, я по Нарвской заставе бродил часами. Там много школ, а главное — детская богадельня, специнтернат для психов и ЗПРов, но не закрытый, типа скворечника на Удельной, а открытый, просто для ёбнутых пионеров. Я научил их выпиливать лобзиком по фанерке, пересказывал научно-фантастические сюжеты. Я показал, как ходить туннелем на канонерку и покупал им пиво и сигареты, потому что в нормальных школах все курят, да и бухают. Я хотел, чтобы эти были ничем не хуже. На Лифлянской, в парке, где гопники отдыхают, в водоеме мешок с телами был обнаружен. Романтический скрипуключин был прерван воплем. Из мешка под веслами выплыло 3 обрубка. Глядя вниз с колеса обозрения, я думал: вот, блин, счастья в жизни бывает мало, и счастье хрупко. Я смотрел на дело рук своих равнодушно, что за жизнь у них до того, как я их приметил, а со мною они узнали, что значит дружба, Канонерский остров, крик чаек, Балтийский ветер. Дальше жить после этого им не имело смысла. Я не мог их пасти всю жизнь, быть все время рядом. Да меня бы совесть, как стая собак, загрызла. Я же сам напоил их счастья мгновенным ядом. И я убил их в заброшенном здании пивзавода, на Степана Разина днем, в солодовом цехе. Но их смех все явственней год от года. В крике чаек, в портовом лязге, в Балтийском эхе.